Ой-ой-ой, машина разбилась. Подождите. Ой, такая авария. Ну мы на трассе едем. Все, бросай трубку. Скоро сейчас. Сейчас скорую вызывай срочно. Ой, вчера-то тебе... Охуеть, блядь. Не успел, надо было уходить нахуй. Бляха. Да ладно, сами живы-здоровы, вы чё? Сидите тихо. За это все ты нормально? Да. Дашенька, посиди в машине. Нет, я не пойду. Я не буду сидеть в машине. Оба, нихера себе. Есть. Бляха-муха. Есть. Он что делал-то? Да не он.
Тихо, тихо. Спокойно. Спокойно, ребят.我当姐姐跟你跟爸爸抢，是不是我们去吃个我们就可以赶快出来，赶快出来，赶快出来，赶快出来，不要动，不要动。